Всем привет, котятки, с вами Мидзухи. И наконец я написала новый фанфик, который называется «Пойму тебя без слов». Многие из вас просили меня уже побыстрее делать этот фанфик, и я насколько могла, настолько и быстрее его писала и озвучивала. Как вы меня просили, он весело-грустно-романтичный. Ну что ж, перейдем к просмотру. Поехали! Выходной. Я мирно спала в своей постели, как вдруг чувствую вибрацию и тепло в ногах. Слышу мурчание. Я поднялась и просто обалдела. Кот Нуар трется об мои ноги. «Кот, ты что, дурак? Что ты тут делаешь?» Я соскучился по моей принцессе, и тем более по Леди Баг. Еще. Я хочу печеньки в своей пекарне. «О боги, за что?» — думала я. «Сейчас принесу». «И зачем ей столько моих фоток?» — думал кот. «Ща мигом узнаем». «Вот твои печенья», — сказала я. «Принцесса, зачем тебе столько столько фотографий Адриана Агреста?» — просил кот. Он красивый, мне нравится его отец, как самый лучший дизайнер. А еще кот приблизился к моему лицу, и я пихнула его морду подальше от себя. А еще я не скажу тебе, ты сам виноват, больно любопытный. Вот дерьмо, пробормотал кот. Ты что-то сказал? Спросила я в наглом тоне. Чегось? Да нет, ничего, выкрутился кот. Честно говоря, он мне нравится как модель, как игрок в компьютерные игры, как человек, в конце концов, который, несмотря на то, что богат, ведет себя как все. Он добрый и дружелюбный, и порой мне жаль его, так как он одинок с самого детства. У него была только эта задира Хлоя, больше никого. У него нет мамы. Ему не досталось того тепла, которое было у других детей. Я бы очень хотела его поддержать, но я не могу с ним говорить. При виде его я краснею, начинаю заикаться и говорить всякую ерунду. Не знаю почему. Да, тяжело жить без мамы, прошептал кот. Что? Переспросила я. Я говорю, наверное, тяжело жить без мамы. Маринет, я пойду. Спасибо за печенье, грустно сказал котенок и запрыгнул на окно. Ты ведь еще придешь? Спросила я и привстала с кровати. Да, я приду завтра. Пока, Маринет. Кот ушел. Пока, котенок. Ну что ж, котаны, надеюсь, вам понравилась первая часть этого фанфика, ведь я старалась написать что-то интересное и такое же интригующее, как и в прошлом фанфике. Не забывайте подписываться на наш второй канал, там куча классных клипов на популярные песни. Мне кажется, вам понравится. Подписывайтесь на наш паблик ВКонтакте, чтобы всегда быть в курсе событий, происходящих на канале. И добавляйте меня в друзьяшки, будем общаться. Также не забывайте вступать в нашу группу ВКонтакте, где вы можете выкладывать свои рисуночки, просто картинки, фотографии из косплеев и тому подобное. Ну что ж, котятки, набираем 50 лайков и выходит вторая часть фанфика. Всем спасибо за просмотр, всем добра и всем пока-пока!